І же восвятихоце нашого Іоанна, Архієпископа Константинопольського, Златоустого, Слово Огласительне, во Святий і Святоносний День Преславного і Спасительного Христа Бога нашого Воскресіння. А ще хто благочестив і Боголюбів да насладиться сього доброго і світлого торжества, а ще хто раб, благоразумний, давнідіт радуйся в радость Господа свого, а ще хто потрудіся постяся, да восприимет ныне динарий. Аще кто от первого часа делал есть, да примет днес праведный долг. Аще кто по третьем часе прииде, благодаря да празднует. Аще кто по шестом часе достиже, ничто же досумнится, да сумнится, ибо ничем же отщеревается. Аще кто лишися и девятого часа, да приступит, ничто же сумняся, ничто же бояся. А ще, кто точию достиже, и во десятий час, да не устрашиться замедлення. Любо благочестів Босы владика, приемлет последнього, якоже і первого, упокоїває в єдино на десятий час пришедшого, якоже діловшого от первого часа, І последнього милує, і первому угождає, і Онному даєт, і сьому дарствує, і діла приемлет, і намерення цілує, і діяння почитає, и предложение хвалит. Тем же убавнидите все в радость Господа своего. И первые, и вторые мзду примите. Богатие и бозие друг со другом ликуйте. Воздержницы и ленивые день почтите. Постившиеся и не возвеселитесь днесь. Трапеза исполнена, насладитесь все. Телец упитанный, никто же да изыдет алчей. Все насладитесь пира веры. Все воспримите богатство благости. Никто же дорыдает да у божества. Явися бы общее царство. Никто же доплачет да прегрешений. Прощение бы от сия, Никто же да убоится смерти. Свободи бы нас спасова смерть. Угасию и же от нея держимый. Плени ада, сошед его ад. Огорчи его вкусившие плоти его. И сие предприемы Исаия запи ад глаголит «огорчися» встретите третьей доли. «Огорчися» — небо упразднися. «Огорчися» — ибо поруган бысть. «Огорчися» — ибо умертвися. «Огорчися» — ибо не зложися. «Огорчися» — ибо связася. «Прият тело» — и Богу приразися. «Прият землю» — и встрети небо. «Прият ежевидящие» — и впаде воеже невидящие, Где твоя смерть и жало? Где твоя аде победа? Воскресе Христос, и ты не звер в Саиси. Воскресе Христос, и подоша демоны. Воскресе Христос, и радуются ангели. Воскресе Христос, и жизнь жительствует. Воскресе Христос, и мертвый не един в гробе. Христос бы восстав от мертвых, начаток усопших бысть. Тому слава и держава во веки веков. Аминь.